Арси Маркл. Безумие — это точное повторение одного и того же действия. Эта серия расскажет вам о том, как возродился этот уродец после того, как я его убил, тогда с помощью карт. Эта серия вам покажет, как он возродился. И я вам расскажу небольшую часть этой истории, чтобы вам было понятно, что тут происходит. В общем, вся история в том, что маленький тупой пацанчик решил вызвать его, прочитав заклинание в гугле, он его прочитал, вызвал, и вот так он возродился, сейчас я вам это покажу в этой серии, как все происходило, нахуй. Так, ладно. Я посмотрел на одном сайте, что надо выложить такой знак и прочитать заклинание, чтобы вызвать этого урода. Ого, уродец, приходи, жопу мне порви, в рот мне не рыгай, в PlayStation не играй. Что это было? Что это такое? Папа, там кто-то постучал за стенкой. За стенкой кто-то постучал. Сынок, иди спать, заебал. Ладно, хорошо, я сейчас пойду. Папа, а кто стучит за стенкой? А кто стучит за стенкой? Что там обосрались, нахуй? Дед, я правда слышал там, что кто-то стучал за стенкой ночью. Я это слышал. Все, ты заебал, поехали, я тебе куплю киберпанк. Мы поедем за диском, давай, все, поехали. Поехали, батюня. Ой, спасибо. Все, батюня, давай деньги. Батя, оплати. Эй, батя. Батя, там кто-то стучит. Батя? Батя? Батя, там кто-то был. Там под одеялом был какой-то уродец. Че врешь, урод? Да не вру, говорю правду, батёк. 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 Я всю ночь играл. Потому что боялся уснуть. Что это за уродец был там под одеялом? Похоже, это тот уродец, которого я вызывал. Он пришел, это было правдивое заклинание в гугле. Потому что в гугле не соврут, Гугл всегда прав. Вот так вот. Я не знаю, что мне теперь делать, я надеюсь, я переживу эту ночь. Мне очень страшно.
Ладно, батя, ты уже запарил на не верить. Пойдем, я тебе покажу, где там стук я слышу каждую ночь. Ладно, пошли, заебал. Все, пошли, давай. Ну давай показывай, кто тут стучит. Ну вот, батюня, вот здесь вот возле этой стенки какие-то стуки, тут тук-тук-тук. Пиздец нахуй. Я знаю, что серия получилась пиздец какой короткой, но потому что я ее сделал на скорую руку, чтобы просто предысторию рассказать, как он появился, уродец, короче, и все. Ну, как не появился, а как он возродился, короче, из мертвых, нахуй. Поэтому я сделал быстро на скорую руку. Завтра я, наверное, сниму 4-ю серию уже нормально, короче, не такую короткую. Так что всем пока, нахуй. Потрясающе.